Всем привет! Как вы помните, около года назад я стал обладателем гитары Ovation. Это акустическая гитара с металлическими струнами. Называется она Celebrity Elite CE44.5. Настолько эта гитара завладела моим разумом, настолько она мне впала в душу, что когда пришла пора покупать гитару на нейлоновых струнах, я ни на что больше не смотрел, кроме как гитара Ovation. Конечно, шучу, смотрел, но выбрал именно Ovation. Сейчас поясню, почему. Вообще, я пишу песни и сам же их исполняю. И часть моих песен, они обладают мелодией. И часть мелодии, она ведется именно гитарой. Мелодическая линия даже находится именно в гитаре. И мне нужен такой звук, чтобы не оттенял ни в коем случае голос, не кричал вперед голоса, не был резким, а был мягким, шелковистым. По сути, я описал любую классическую гитару. Но почему именно Ovation? Посмотрите на нее. Мы видим, что форма классной гитары, акустической, что-то похожее на Dreadnought, но это Ovation-овский корпус, по-моему, так и называется. Гриф у нее достаточно тонкий, 48 мм, тогда как классические гитары, испанские гитары, они более 50, я имею в виду целый размер, когда гитара 4/4. Вот. Для меня это все-таки много, так как я играю в основном на акустической гитаре. Ну, я вам сейчас, в принципе, продемонстрирую, как она звучит с голосом, почему именно я ее выбрал. Я в случае не верю словам, не верю космическим силам, что выше. Мне хочется просто гулять по лесам, в которых лишь пение ветра и слышно. Из жизни ничто не уходит бесследно, за гранью хрустальной хранятся навеки события, мысли, поступки, моменты на свете живущей души человека. Мой разум не будят ни страсти, ни совесть, и душу не греют родные места. Мой слух утешает лишь ветра симфония в таинственном мире волшебного сна. Ну, как вы слышите, гитара очень здорово помогает голосу, выделяет мелодию определенную дополнительно. Вот, и именно для этого я ее вот и купил. Давайте пройдемся немножко по конструктиву гитары и по материалу. Здесь верхняя дека — это массив ели, значит, накладка и бридж — это орех, причем орех мореный, как мы можем видеть это. Корпус тоже мид, это значит средний корпус, как и на CE44.5. Сам гриф, тело грифа, neck так называемый, это красное дерево. Колки традиционные, открытого типа, но цвет самих бутонов, он под красное дерево. Смотрится очень красиво. На сцене это прям выделяет гитару. Так, и топ головы грифа, это, ну, как мне кажется, палисандр. Оно и видно. Также еще здесь, как мы видим, есть кант на самом грифе. Это очень-очень круто. Мне это прям нравится. И это позволяет выделять достаточно ярко лады. Когда выступаешь где-то со светомузыкой, бывает в темноте даже какой-то, вот, то видно лады. Это нужно. Каким бы профессионалом человек не был, когда ты находишься на сцене, у тебя очень много адреналина, и ты просто не способен так вот быстро мыслить. По крайней мере, на том уровне, на каком я сейчас нахожусь. Ну, давайте вам что-нибудь еще сыграем.
нем движутся в такт обрывки надежды, а души ушедших станцуют, как прежде, на царских полах в полуночный час, без пары, с закрытыми крепко глазами, сложив свои руки крестом на груди. Закружится танцем легко в ритме вальса в последний час жизни для грешной души. Закружится в призрачном вальсе дни, все, кто безответственно кончил свою последнюю в вечных скитаниях жизнь, окончит и партию в вальсе сию. Полоса, что остается от успеха, нет счастья в лживых голосах, как в свете падающей кометы. На немой вопрос ответ всегда отличен красноречием, но только смысла в этом нет, как в аргентинском междуречье. В подключении эта гитара весьма хороша, но настолько же она и проста. Мы видим точно такой же, как на той гитаре, темброблок. Это трехполосный эквалайзер, ручка гейна, тюнер. Батареечный отсек находится здесь. Менять все быстро и просто. Гнездо джека находится все на том же самом месте. В подключении она достаточно мягкая, достаточно отзывчивая, что редко бывает на нейлоновых гитарах. Я так нейлоновый говорю на жаргоне. Вы не подумайте, что я какой-то неграмотный. Но есть небольшое но. На первой и шестой струне звук немножко тише, чем на всех остальных. Не знаю, с чем это связано, но это практически не слышно. Хотя бывает иногда это нужно. Вот, например, песня есть у меня вот «Ведьма», и там нужна именно басовая линия. Как вы, наверное, слышали, басовая линия не настолько выражена, хотя все звучит довольно хорошо, и если не обращать на это внимание, то ничего и не слышно. В общем, гитара меня практически во всем устраивает. Да, еще хочу сказать, я прошлую гитару покупал в гитарном клубе, и мне там хорошо отполировали лады, за что им огромное-огромное спасибо. Совершенно бесплатно. Вот. Но эту гитару я брал в другом месте, я ее брал в Мусторге. Она пришла, знаете, с увеличенным задним порожком.
Ну, это специально сделано для точной настройки, регулировки под каждого человека. Это никакой не дефект, понятное дело. И что, когда вот так вот я посмотрел, казалось, вот видно из-за этого порожка, что она вся кривая какая-то там. Но мастер все сделал, она оказалась просто классная. У нее есть, конечно, прогиб больше, чем на, конечно же, акустической гитаре. Традиционно, в принципе, для гитар с нейлоновыми струнами. Здесь, кстати, внутри стоит металлический стержень. Мы его, не мы, точнее мастер, который настраивал гитару, все это. Он ее изучал магнитами, звонил, он все искал анкер. Потому что вместе с гитарой зачем-то положили анкерный ключ. Но как мы потом поняли методом догадок, что их просто вот так вот кидают в каждую упаковку. Вот. Ну, гитара, в общем, мне очень нравится. Нет никаких вот потеков, нет никаких там где-то нестыковок, там каких-то зазоров. Этого вообще нет. Здесь, кстати, есть такая шишавое такое покрытие. Кладешь на ногу, она никуда съехать вообще не может. Вот. Есть такая и выемка, и покрытие. Вот она все отлично лежит. На этой гитаре также удобно, кстати, играть и стоя. Ничего никуда не девается. Можно ее повесить. Вот. И она спокойно висит, никак, не вот так вот не лежит, как там некоторые говорят люди. Может быть, я не знаю, с большим пузом, тогда любая гитара будет вот так лежать. Ну, в общем, гитара мне нравится. Нравится очень. Я думаю, это мой не последний Ovation. И знаете, вот есть такая штука, когда ты начинаешь вникать вот в гитары Ovation, вот именно я, вот именно мое мнение, то ты почему-то не можешь смотреть больше ни на какие гитары. Хотя я сейчас немножечко начинаю подумывать о Мартине. Возможно, если куплю тревел какой-то небольшой, что можно было с ним ездить там, в другие города. Потому что немножко накладно ездить с таким большим инструментом, еще с таким кейсом. Вот. Ну все, всем спасибо. Будут еще обзоры. Подписывайтесь там на канал. Дергайте там за колокольчик. Все, всем спасибо. Очень рад вам. Рад каждой подписке. И вообще поражен даже такому количеству просмотров. Вот. Все, всем спасибо, всем пока.